Ну вот моя лодка, кормильница наша. Мы ее с папой сделали, когда строили церковь. Тогда же построили баню, тогда же обзавелись вот этой лодкой. Сколько? С 94-го года 17 лет. Это подсак для рыбы. Из картофельного мешка, а не из гламурного магазина. Так, опускаем под ноги. Вычерпывать воду, просмолить как следует. Надо еще раз. Ну что? Ну что, поплыли? Посмотрим, что нам сегодня Господь послал. Простая лодка, простые методы, простые весла. Это насадка и ноги. Их тоже еще надо сохранять, добывать. Ну вот, деревня, любой труд, это даже рыбалка, это труд. Сейчас будем добывать минок, это насадка для донок, чтобы ловить крупную рыбу. Здесь вот они у нас будут храниться, эти миноги. Вода не теплая. Ох. Вот. Здесь, наверное, мы кое-кого найдем. Так. Живут они в таких вот кочках, можно сказать, в грязи. Так, ну здесь нет ничего.
Корней много. Ну вот малявка, это мы не считаем. Не на всех точках они вырастут. Поэтому будем искать другую кочку. Фух. Одновременно это же лучшая подготовка. Нагрузка на все мышцы. Вот они такие. Так. Ну что сказать. Вот сейчас обычно я об этих паразитах и не вспоминаю, но просто они сейчас затеяли какие-то там свои народные фронты, народное ополчение, биться за их миллиарды, за их владения на Западе. Не ходите за ними, за всеми этими Путиными, Медведевыми, Зюгановыми, Жириновскими. В них народного ничего нет. Народное вот в той деревне, с которой мы живем одной жизнью. А они с нами живут совсем другой жизнью. Одной жизнью они жить с нами не могут.